Посмотрите, как красиво здесь у нас. I'm a sorority orientated, initiated as a thug. Dreaming for wicked adventures, ambitious as I was. Picture a nigga on the verge of living insane. I sold my soul for a chance to kick it and bang. Now tell me if I'm wrong, but saying fuck the world got you deeper in my songs. Drink it till I earn, spending money till it's gone. It's the good life, baby niggas got it going on. Now maybe if I... Друзья, всем привет! Мы находимся в Калифорнии, в Санта-Монике. И сегодня мы в зале, который называется Church Hill Boxing Club. Это зал, которым владеет актер Марк Уолберг. Мы пришли снимать нашего украинского боксера Ивана Редкача. И тренировать его будет вообще круто. Легенда бокса Шейн Мосли. Так что оставайтесь с нами. So Ivan, I like working with him because he's a hard worker. He loves to work, and you know, he asked me for help. Actually, both fighters asked me for help. Devin Alexander asked me for help. Ivan asked me for help. Ivan kept coming to me, and I've worked with him in Big Bear before. So I'm like, you know what? I would help this kid be the best he could be in the ring. You know, I know Devin already. Already had his time and boxing and stuff like that. Championships and stuff like that, but and he's a great fighter. But it's great to see a kid that really, really wants to win, really wants to fight, and really wanted my expertise in the field. And I felt that I can give him some good advice in the fight. So he's gonna do really good. He's very strong. He listens very well. He's doing all the things right. And I'm just happy for him. I'm happy to see the fight. I'm gonna see the fight. It's gonna be great. Everything was totally new. We were globally huge, watching sales go through the roof. We wrote when we viewed it, Onion Avenue soldiers included. A multitude of homies who would bounce for no good excuse. We were so full of proof, smoked, souped, and soaked in our youth. Thought we was running shit till we lost the sole of our shoe. The death of duty broke us in two. We were thrown for a loop, ain't none of us know what to do. And at the time, I was going through my own struggles too. So I wasn't in no condition to be coaching us through. Everyone tried to go solo, really nobody blew. I was hoping they do, so I ain't have to shoulder the crew. The plan was put everyone in position so that they knew how to stand on their own. And I don't wanna open up wounds. I just noticed the oomph was gone when we go in the booth. Cause the truth is the moment the truth died, so good. You have to twist your body more, and then turn it back. Boom! This will have more power. But you go, boom, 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 boom. You don't. Yeah, more arm than body. Yeah, you gotta go, bam, bam. It'll be harder. Yes. If anytime you want harder, anytime you punch harder, you put your shoulder. Boom! You put your shoulder here. Boom, boom. Hello. Мы в Лос-Анджелесе. Короче, ребят, на самом деле, мы приехали на Лос-Анджелес на съемки, но мы параллельно еще немножко покажем просто от себя тяну такую. Вот, мы, короче, заселились в офигенном отеле, гостинице, мы его покажем чуть позже. Сейчас мы идем кушать, поставили кое-что там дорабатывается у нас на компьютере, и покажем, наверное, чуть-чуть хотя бы того LA, который все кто-то говорит там гангстерский, какой-то он опасный, не опасный, а кто-то его показывает только с такой гламурной стороны. На самом деле он совершенно разнообразный, и здесь все, и бедность есть, и есть богатые районы. И вот мы сейчас находимся на самом деле в очень в таком нехорошем районе. Ну как нехорошем, галимый на самом деле. Он больше бедный, чем это центр города.
Мне кажется, что Лос-Анджелес — это город бомжей, то есть бедных людей. И большинство из них на самом деле сами выбрали свой путь. Ну или наркоманы они и так далее. Актеры. Актеры, да. Ну, честно, картина печальная, очень большой контраст, и их здесь очень много. Такой, знаете, Америка такая, сумасшедшая Америка. Ребят, вот мы пришли, короче, в гостиницу. Посмотрите, как красиво здесь у нас. Приехали. В общем, вот наш номер. По факту оказалось намного все печальнее. Заплатили мы за эту всю грусть, печаль $170 за 2 дня. И как бы вернуть сумму нельзя, поэтому мы остались вот в этой красоте. Наслаждаемся, балдеем. Вот, вот такая вот у нас прекрасная дверь. Вот, это, ну, это что-то новое. Шторы тут. Ну, это шторы, это на самом деле на полу здесь очень грустный лежит ковролин такой, который и лозится. Туалет, ну, на самом деле, могло быть и хуже. Но показывать не буду. Вот. Печаль. Но мы, пацаны, простые, поэтому мы останемся здесь 2 дня, переночуем. Так что все. Работать. Работа, работа, работа. Моих, погаси во мне месть. Сожги страх остаться одному здесь. До седых прядей я не хочу воевать. Даю слово переплавить меч в распятие. Друзья, это проект ID Mentor. Сегодня у нас в гостях украинский боксер Иван Редкач. Вань. Привет. Вот, и подготовили несколько вопросов. Так что начнем. Расскажи немножко как бы о себе вообще, кто ты и как началась твоя карьера бокса вообще, в принципе, изначально с самого детства начнем. Здравствуйте, дорогие друзья, фанаты бокса. Я Редкач Иван, родился в Украине, город Шостка, маленький городок, Сумская область. Боксом начал заниматься в 6 лет. Меня отвел на секцию бокса двоюродный брат. Сам позанимался немного и ушел, а меня, конечно же, оставил. Так вот. Мои первые шаги были в бокс. А, получается, с 6 лет. Во сколько лет ты перешел в профессиональный бокс? В профессиональный бокс я перешел в 2009 году. Мне было 22-23 года. А, получается, ты когда переходил в профессиональный бокс, ты переехал тогда уже сразу же жить в Лос-Анджелес, в Америку? Да, я переехал. Но у меня уже был багаж любительского бокса, 300 боев. На международном ринге я выступал, и в национальной сборной уже был на то время. И просто уже не хотелось долго засиживаться в любителях, я перешел в профессионал. С кем ты сейчас работаешь? Кто у тебя менеджер и какая у тебя промоутерская компания? Промоутерская компания у меня Эл Хейман, премьер боксинг. И мой менеджер сам Эл Хейман. Тренируюсь я с командой Лио Санта-Крус. Мне помогает в моей подготовке на сегодняшний день Шейн Шугар Мозли. И кондишн-тренер у меня Энди Гиллер. Расскажи по поводу своего предстоящего поединка. Кто твой соперник, да, и что, как бы, можно сказать, что за поединок? Это большой бой. Мне позвонили один раз месяц назад в 5 утра. Предложили этот бой, я проснулся и не понял, что это сон или нет. С Дэвином Александером, это двукратный чемпион мира в двух весовых категориях. Он один раз дрался с одним украинцем, на то время он был чемпионом, но он забрал у него титул чемпиона мира. Андрей Котельник, это был, со Львова. Серебряный призер Олимпийских игр 96 года.
И я согласился, конечно, для меня это новый вызов, большой вызов, и в новой весовой категории это будет бой 66 килограмм. Это очень круто. Я согласился и готовлюсь к этому бою упорно. По текущему как бы контракту с промоутерской компанией у тебя есть определенное количество боев, которые еще должен провести, и вот после этого боя, например, сколько еще у тебя? Мне обещают, что в этом году я проведу 3-4 поединка, и один я уже провел, выиграл в первом раунде на 37 секунде. Поэтому у меня еще вроде бы есть 2-3 боя в этом году. В том году у меня произошел всего лишь один бой, но там по некоторым причинам надо было отдохнуть от бокса. Самые три главные отличия любительского бокса от профессионального бокса? Ну, первое, то, что мне бросилось, когда я перешел в профессионал, это перчатки. Перчатки, они очень жесткие, очень такие болючие, колючие. Когда я одел эти перчатки, я понял, что это мое именно. То есть в любителях они такие более поролоном набиты, еще чем-то, ну то есть пятнашки в основном, им тяжело сделать нокаут. В профессионалах это они забиты конским волосом, и они такие прям как варежки. То есть я когда одел и сделал первый удар, я отправил в нокаут. Это первое отличие. Второе отличие, что в профессионалах очень грязные бойцы попадаются и бьют куда попало, как попало. То есть, и это все по правилам. Взять пример Ломаченко Орландо Солида, он получил 40 раз ниже пояса. Кто ожидал, что такое произойдет в бою? Никто. Поэтому это было... Техническая уловка профессионала уже. Да. То, что Вася не реагировал на это он просто был еще не было у него того опыта, который он имеет уже сейчас. И третье, наверное же, как мне кажется, что это весосгонка, потому что в любителях ты сбрасываешь вес и держишь целую неделю на протяжении всего турнира, там 5 боев тебе надо провести или 4. И ты этот вес, который сбросил, тебе надо быть еще в одном весе целую неделю. Это тяжело, конечно. В любителях я также много сбрасывал, но мне тяжеловато было держаться в одном весе. И в профессионалах я сбрасываю 14-13 килограмм, и я за ночь же набираю 10-11 килограмм. То есть я стал на весы 61, я ложусь спать уже 72-71 килограмм. Это в профессионалах, и я становлюсь больше, и в этом и есть какой-то плюс. Говоря о великих боксерах, кто для тебя является вот таким, как бы можно сказать, одним из лучших боксеров в истории? Вот как бы не сейчас, а вообще, в принципе, в истории. Их много, и просто взять, могу назвать три бойца, вот, которые мне безумно нравятся, это... Шейн Шугар Мозли, Мигель Кота и Эдвин Валера, который погиб, повесился в тюрьме, убил свою семью, и просто печально все произошло. Но он был очень крутым бойцом, у него было 27 боев, 27 нокаутов. Следующий бой он должен был драться с Мэнни Пакьяо, и произошла трагедия. Он убил семью и сам повесился в тюрьме, поэтому печально все. По твоему мнению, кто на данный момент является лучшим боксером? На данный момент мне очень... Три человека, давай. Василий Ломаченко. Это, ну, просто Пикассо в боксе. Он мне нравится еще с любителей. Кто еще? Трипл Джи нравится. Геннадий Головкин. И, скорее всего, наверное, Эрл Спенс. Александр Усик. Его переход в супертяжи. Твое мнение по этому поводу, как бы, вот, очень интересно. Сашу я знаю очень давно, еще с любительского бокса. Он очень крутой боец тоже, подвижный. И в тяжелом весе ему будет намного комфортнее, чем 91 килограмм он был, потому что он быстрый, он подвижный, он имеет
удар. И у него очень колоссальная любительская школа. Он так же, как дрался в любителях, он так же дерется сейчас. Просто стал чемпионом, абсолютным чемпионом мира. Стал поувереннее, побыстрее, то есть набрался опыта. Мне он безумно тоже нравится как боец. И в тяжелом весе он будет намного круче смотреться, чем 91 килограмм. Я предстоит сейчас такой довольно-таки большой поединок. Где ты для себя сейчас находишь мотивацию и что тебя мотивирует? Меня мотивирует, наверное, скорее всего, что я принял этот вызов. Это большой для меня вызов, самый большой, наверное, в моей карьере — встретиться с таким топ-бойцом со среднего веса. Это Дэйвон Александер. И меня мотивирует, скорее всего, что меня окружает чемпионская команда. Лио Санта-Крус, король Лос-Анджелеса и двух-трехкратный чемпион мира. Шейн Шугар Мозли мне помогает в подготовке. Это легенда мирового бокса. Почему не просто не сделать какой-то микс и показать ему в ринге сюрприз этому Александеру? Это моя мотивация, что меня окружают чемпионы, и я должен не подвести свою команду и просто выиграть этот бой. Вот для меня как бы очень интересно, вот ты выигрываешь поединок, какая, возможно, следующая ступенька, да, может быть, в этой весовой, или, ну, какой соперник может быть с последующим? У меня также вчера был этот заданный вопрос: если ты выиграешь Дэйвона Александера, ты останешься в 66 килограмм или спустишься обратно в 61 или 63 килограмм? Если я выиграю, а я постараюсь выиграть этот бой, и, возможно, я могу встретиться с Мэнни Пакьяо, могу встретиться с Эрл Спенсом, Шон Поттером, могу встретиться. Для меня откроются просто большие двери, то есть большие бои, большие гонорары и, конечно же, титульные бои. А как вообще, вот, ну, живешь в Штатах больше, ты скучаешь за Украиной? Безумно люблю Украину и люблю людей, которые там живут. Там живет моя семья, моя дочь живет, мои родственники. Просто так случилось, что я просто живу здесь, здесь моя работа, и мне просто нет времени разъезжать туда-сюда. Ну, мне безумно нравится также жить в Украине. Просто я переехал из-за того, что моя работа здесь, и я тренируюсь здесь. И мои родители иногда приезжают сюда в гости, поэтому особо я не скучаю за Украиной. Мне, когда я еду на каникулы свои, мне очень нравится находиться там. Мне нравятся люди, нравится все, что там происходит. Иван, смотри, насколько сложно во время боя перестроиться, да, и поменять план, если что-то пошло не так? Насколько вот тебе это сложно? И вообще, в принципе, для нас, зрителей, нам непонятна вся ситуация в ринге. Как вот ты это видишь изнутри? Ты можешь вспомнить сейчас самый свой сложный бой, тяжелый бой? Самый тяжелый бой — это, наверное, с самим собой. Проснулся на тренировку в 5 утра, пробежать 10 километров, потом приехать позавтракать и опять в спортзал. И вот как мы сегодня это видели. Ты спрашиваешь у меня: ты кушал что-то? Нет, я не ел, просто успел перекусить яблоко или банан и опять приехал в спортзал. Это, наверное, самый мой тяжелый бой с самим собой. Потому что не всегда хочется просыпаться рано утром. За окном там дождь, я не знаю, что, слякоть, снег, я не знаю. Ну, просто не хочется вставать. Но ты настраиваешь себя, встаешь и идешь бежать этих 10-15 километров, потому что это тебе надо, не кому-то другому. Самый такой тяжелый в профессионалах у меня бой был, наверное, не как он тяжелый, но такой просто. Это был бой года, 2017 года, где мы дрались Джон Молина, и я дрался с ним. Это был очень крутой бой, и я помню, что меня просто подвели мои эмоции. Я рано поверил, что я могу его выиграть. Я его уже почти нокаутировал, но не там-то было. И за это я поплатился, что я не добил его. И потом начал бравировать, опускать руки. И тут я пропустил удары. Судья быстро остановил бой. Он мог также меня считать, дать время восстановиться, но он просто
посчитал, что надо остановить. Ну, бывает такое. Но это мне запомнится на всю жизнь. Это реально была крутая. Не то что бой, это была драка насмерть. То есть мы вышли друг друга убивать с первого раунда. Ребят, всем большое спасибо, что поддерживаете меня. Смотрите 1 июня. И я буду очень благодарен вам. Большое спасибо вам всем. Пишите обязательно слова поддержки. Не бойтесь, не стесняйтесь и оставайтесь с нами. С нами был Иван Редкач. До скорой встречи. Казалось, все конец, и дальше нет пути иного. Даже в старой книге есть страница дряхлая, но новая. Навстречу ветру лицом, а время рано лечит. Что мне на обочине это делать? Я всегда по встречной. Оторву кусок и выброшу, куда ни глядя. Руки были в черной грязи, а думал в шоколаде. В тупике сломаю стену, прочь через зыбучий песок. Она одна, у нас я будто камень правлю поток. И ты сильней, чем думают все остальные. Расспроси у деда, после войны люди как-то жили. Терять веру нельзя, стоять ногами прочно. Дойдешь до берега сухого, в топе заболочен. Пускай сзади свистят и тянут за рубашку. И ноша очень тяжела, и дышать тяжко. Не опускай руки, не преломи колено. Ты поставишь новую судьбу старой на замену. Моя крепость со временем станет прочной, как камень. Моя крепость, тело под моей одеждой. Моя крепость, вера, любовь и надежда. Моя крепость обрушится, если треснет фундамент. Моя крепость, тело под моей одеждой. Моя крепость, вера, любовь.